Такою країною, як Росія, правити досить складно. 1/6 земної суші, як-не-як. А тут то половці на тебе нападуть, то печеніги, то китайці під боком коронавірусняк розведуть. У секретних лабораторіях уханського ринку морепродуктів. Тому, коли на календарі замайоріла Пасха, мудрий правитель Володимир Володимирович зіграв у «розподіляй та володарюй» и контроль над місцевими єпархіями дав на відкуп регіональним чинушам. Як результат? В 43 из 85 регионов России храмы на Пасху, которые в этом году приходятся на 19 апреля, будут открыты. Ну, пандемія пандемією, а свічку потрібно продати вчасно. Звичайно, чепхатися в РПЦшний храм – справа кожного, але й позитивна тенденція під час коронавірусної епохи. Чим більше РПЦшних вірян, тим менше РПЦшних вірян. Це Юра Гаврищак, вісті Кремля, і буде тупо, но... Ну, не смішно, на самом деле. Перші випадки вакцинації відомі ще з 10 століття нашої ери. Першими на шлях здоров'я стали індуси. В аюрведичних текстах є відомості про те, що від віспи намагалися рятуватися щепленнями. Приблизно у той самий час щеплення стали практикувати і китайці. Тільки від віспи рятувалися не підшкірним веденням, а вдиханням частинок шкіри хворої людини. Зараз щеплення є практично 100% гарантією захисту від багатьох меганебезпечних хвороб. Над Кремлем не гаснут звезды. Путин никогда не спит. А кроме того, что не спит, так еще и никогда не болеет. Но я стараюсь до этого не доводить. Я стараюсь спортом заниматься. Правда, время от времени пыня все же вылезает пред светлые очи телекамер со столь запухшим видом, Позвольте совет. Они люди занятые. что даже у самых больших скептиков появляются определенные вопросы. Что с Путиным? Но его плешившество на такие провокации не ведется, и выкашливая легкие в кулак, дальше ведет свою мантру о спорте и прививочках. Простуды бывают. Я стараюсь делать что-то вроде прививок своевременно, перед гриппозным периодом. Уколоться и забыть. И вот, наступили тяжелые коронавирусные времена. Все подданные оказались под домашним арестом. А ясно солнышко как демонстрировал отличное здоровье, так и дальше его демонстрирует. Как здоровье президента Российской Федерации? Отменное. На отменное физическое здоровье не повлияла ни встреча с коронавирусным главным врачом главной коронавирусной больницы, ни тот же коронавирусный Песков, который лазил по всяким вечеринкам с коронавирусным Лещенко, а потом спасался от заразы бейджиком с хлором. До места с хлором. Короче говоря, об дедушку хоть гвозди гни, никакая зараза ему не страшна. А этот постоянный кашель – это на самом деле здоровье у Кабаева столько, что оно аж выпирает. И Владимир Владимирович щедро раздает его всем окружающим, почти как оленеводы, ветрянку в ДМБ. Слышь ты, тварь дикая, да плюнь мне в рожь, что я тебя прошу как родного. Поэтому сам старик Кабаев – спасение для русского народа, и вакцину надо делать именно с ВВП. Правда, это немного долго и дорого, тем более у Плешивого и так времени нет в чане сидеть. Можно перенять практику РПЦ, которые с коронавирусом воздушными крестными ходами борются. Так и ВВП можно на вертолете над городами и весями катать и народ обрызгивать. Хотя, наверное, самое простое – это дистанционно через телевидение лечить, как когда-то Кашпировский вот, положите вот так вот. Делайте. И Алан Чумак. У вас там сидит сущность в виде гномика. Ведь дед и так из ящика не вылезает, так хоть польза будет. Коли звичайний ритм життя змінився через пандемію, нудно стало навіть керівникам мегадержав. Он Путін приміряє на себе образ чи то невдахи історика, чи то просто байкара, розповідаючи, як його предки Міщеря та Чуть Білоглаза печенігів здолали. Все проходит. И это пройдет. Не відстає його старший товариш. Лукашенко, який не завжди хотів бути керівником колгоспу, здається, колись мріяв стати лікарем.
Нобелевскую премию по медицине можно уже спокойно упаковывать и отсылать в Минск. Именно здесь живет инфекционист, который изобрел больше всего средств против коронавируса. Сегодня сходите в сауну сухую. Водкой надо не только руки мыть. Я просто похлопаю. Надо просто работать. Это холодильник. Это самое лучшее здоровье. И когда казалось, что арсенал борьбы против COVID-19 полный, Для паники у нас нет никаких оснований. если не считать 3000 инфицированных и 33 летальных случая. Но у Григорьевича оказался туз в рукаве. Сними маску, подыши свежим воздухом. А действительно, зачем эта маска в разгар пандемии? Здесь нет вирусов никаких. Вот ты же не заметила, что они летают? И я тоже не вижу. Почему Лукашенко не любит маски, это древняя и запутанная история. Даже не детство. В детстве у нас никто не знал, что такое маска. Зато теперь знает все о масках, потому что при правильном использовании средство превращается из одноразового в многоразовое. Недавно я от врачей услышал, что они маски дезинфицируют, как это называется, вот печь это, в духовку. Ставишь на час в духовку, каждые 15 минут переворачиваешь, добавляешь оливковое масло и зелень, соль, уксус по вкусу. И последний убедительный удар по вирусу. Ты ее где-то одел, пришел домой, серьезные маски были в советские времена. Утюгом прогладил, повесил на вешалке. 90 градусов утюг убивает. И здесь, собственно, не поспоришь. Утюг убивает, даже если абстрагироваться от коронавируса. Вот только рассказы о масках, которые надо гладить и совать в духовку, не слишком напоминают совещание главы государства по предотвращению смертельной болезни. Ну, на анекдот похоже. Да, Лука Медиклаб. А Владимир Путін – справжній профі з питань виборів на Росії. Тому поки у ЦВК Панфілова, царю-батюшці нічого хвилюватися. Не важно, кто как голосует, важно, кто как считает. Але виявилося, що той самий метод працює і в інших галузях. Наприклад, у боротьбі із коронавірусом. Ну, бо не важливо насправді, як поширюється інфекція. Головне, щоб правильні люди рахували. 1 марта на России праздновали Масленицу. 2 был зафиксирован первый случай заболевания на коронавирус. Совпадение? Да, совпадение. Оно может и совпадение, но сначала коронавирус попробовали сжечь, как чучело на Масленицу. А когда не помогло, таки обратились к профессионалам. Здравствуйте, я доктор Мясников, и мы начинаем программу о самом главном, то есть о нашем здоровье. Александр Мясников не просто телеведущий, это элита российской медицины. Дружит с пропагандоном Соловьевым, был доверенным лицом Собянина и даже Путина. Пел с пыней гимн и будет счастлив, если сможет сделать это еще раз. Доктор Мясников поблагодарил Бога за возможность снова голосовать за Путина. Перед такими талантами открываются все двери. И теперь Мясников возглавил информационный центр по вопросам коронавируса. Понятно, что это надо лечить, потому что. И все бы ничего, если бы не предыдущее высказывание доктора об этой болезни. Шанс заразиться коронавирусом в России равен нулю, считает доктор Мясников. Эпидемия коронавируса сойдет на нет, я думаю, в течение месяца, к середине апреля, выразил мнение Мясников. Полумифический, полупанический коронавирус. И вот, когда сотня россиян уже умерла от мифа, а еще сотня от паники, теледоктор возглавил инфоцентр. Кандидатура достойная. Очевидно, выиграл конкурс у Елены Малышевой. Это яичники. Это маточные трубы. И, возможно, даже охлобыстина. И теперь у коронавируса в России шансов нет. Мы делаем все, что можем, а располагает все равно Бог. Это медицинский факт. Условия карантина обязательно предполагают массовые молитвы и причастие с использованием одной посуды. Я говорю, вы себя плохо чувствуете, когда уровень алкоголя в крови падает. С медикаментами тоже все понятно. Я сейчас в лесу, жарю шашлыки. И, я хочу вам сказать, коронавирус. Пошел ты нахуй. И главное... Доктор Мясников рассказал про пользу коронавируса для россиян.
коронавирус для россиян полезен. Не для всех россиян, правда, для тех, с кем Мясников поет. Ну, потому что сокращение расходов на пенсионный фонд – это же плюс в условиях кризиса, не правда ли? 3 вересня 2004 року відбувся штурм школи в Беслані. Внаслідок операції загинуло більше 300 заручників, у тому числі 186 дітей. Матері Беслана, а є така організація, у смерті своїх дітей звинувачують Путіна, який віддав наказ. Кількох із них навіть засудили за футболки з написом «Путін – палач Беслана». Прекрасно знает, что здесь случилось. Сожгли заложника вместе с террористами. Сожгли! У будь-якому випадку Путін хоче, аби про трагедію і його роль в Беслані уже забули, а тому потрібно, щоб ця дата асоціювалася з чимось іншим. В то время, когда в России более 20 тысяч инфицированных от коронавируса и почти 200 летальных случаев, российский парламент решил заняться самым важным. Победа! Победа! Ну, конечно, празднованием победы 75-летней давности. Судя по всему, нынешнего победобесия в мае не будет. Не иначе, как дело рук проклятых фашистов. Вот карантин, 2 Wochen. Никуда, 2 недели. Никуда, никому. Ausgeschlossen. Но безвыходных ситуаций не бывает. Кремль допустил перенос парада Победы на другую дату. Почему бы не провести парад, скажем, осенью? Всем известно, что Вторая мировая завершилась не в мае, а 2 сентября, когда капитуляцию подписала Япония. Единственное, что не будут россияне праздновать тогда, когда западный мир. Мы же с вами не хотим, чтобы у нас были события, похожие на Париж. Здесь как раз и вмешались депутаты. Госдума перенесла день окончания Второй мировой войны со 2 на 3 сентября. Пытается переиначить историю, подать ее в ложном свете. Причина переноса может быть непонятна на Западе. Но для каждого россиянина дата 3 сентября издавна была особенной. 3 сентября, день прощания, день, когда горят костры рябин. Теперь день, когда горят костры рябин, стал еще и днем окончания войны. Гимн праздника уже готов. И снова 3 сентября. Здесь все сходится. 2 сентября – день капитуляции Японии. Я календарь переверну, и снова 3 сентября. Переворачиваешь календарь, и снова день капитуляции Японии. А сам автор хита может вообще на трибуне стоять, парад принимать. Я в первую очередь поздравляю ветеранов, тех, кто прошел всю войну и живет сегодня вместе с нами под солнцем. Сам он к войне так себе имеет отношение, грубо говоря, как и ветераны, которые обычно звенят наградами на путинских парадах. Зато блатняк Шафутинского прекрасно подойдет для парада российских воинов. Изменив, предам свою подругу, брошу мать, забрав последний грош, а меньшому преданному другу засажу по пьянке острый нож. На-на-на, на-на-на-на. Народна мудрість говорить, ситий голодного не зрозуміє. Багато разів за свою історію людство намагалося зруйнувати цю стійку концепцію релігією, гуманізмом, соціальними революціями та різноманітними лівими ідеями. Втім, сказати, що сильно подіяло, то ні. Ситий голодного і далі не розуміє. Так само, як священник РПЦ не може зрозуміти людей, яким немає за що жити. То, что Россия богатейшая страна и вот уже буквально в следующем году войдет в 5 лучших экономик мира, уже лет 20 как не секрет. За следующие 5 лет войти в 5 крупнейших экономик мира. Абсолютно реальная задача. Надо просто еще немножко, вот совсем немножечко подождать. Сейчас, секундочку. Сейчас. Ну и само собой, что россиюшкины враги, американцы, там геи, фашисты, одним словом... Навальный! Этого очень не хотят. Вот и придумали свой коронавирус, который Россию, конечно, не сломал. Но стремительный влет на вершину пищевой пирамиды планеты немножечко замедлил. Если же серьезно, путинские карантина-каникулы, падение цен на нефть и мировой экономический кризис
превратили ситуацию в России из сложной в... Полный? Да, полный. Но в своих коварных планах россиюшкины враги не учли главного. Мы русские, с нами Бог. К его официальному дилеру, то есть к РПЦ, и повалили россияне со своими бедами, алканиями и другими проблемами, где им на это сказали: «Вы кто такие? Я вас не звал! Идите нахуй!» Ну, почти. Протоиерей Дмитрий Смирнов, более известный как... Слышь, псина. Например, убежден, никакого кризиса нет. А все эти падения рубля, безработица и нищета – это от лукавого. Сбережений нет. Это все мечты. Это ему кажется. Это бесы страшные картинки рисуют. Ну, то есть все как в кино с Киану Ривзом про «Матрицу». Для начала нужно понять главное. Что главное? Ложки не существует. Но если бурление в животе заглушает голос веры, то выход, конечно же, есть. Пойти просить милостыню. А можно и милостыньку попросить. Просить не $800 до следующего месяца, а просить крупы горсточку. Человек жалится и скажет: сейчас я тебе вынесу. Ну а что тут такого? РПЦ вон всю свою историю попрошайничает и ничего. Кадила крутятся, храмы строятся. Даже на яхты с лимузинами денежки остаются. Оно-то может и немножко вопреки учению. Истинно говорю вам, удобнее верблюду пройти сквозь игольные уши, нежели богатому войти в Царство Божие. Но, как говорится, кто без греха. Поэтому дерзайте, дорогие россияне. Единственное, что остается непонятным, так это как будут реагировать московские попы, когда им пожертвования вместо долларов с рублями начнут в одолженной крупе приносить. У кожного царя має бути його придворна рать. От в Путіна свій художник, який малює ракети і всякі там пейзажі. Каскар, тобто Рогозін, який байки про підкорення космосу розказує. Врешті є і Шут, і з цією роллю Жириновський вже років 20 на відмінно справляється. А от тепер цар-батюшка нарешті може обзавестися ще й придворним лікарем. Вік та пандемія просто вимагають це зробити. В Рио-де-Жанейро Иисуса одели врачебный халат в знак благодарности медикам за их борьбу с коронавирусом. Спасают не только лекарствами, но и словами. Вот в Америке Коупленд – убийца вируса. В Украине Монтян. Я наступаю против этого вируса. В России Кашпировский. Я считаю, что это очень плохая такая методика. Да-да, если природа так очистилась, что в Венецию вернулась рыба, Уэльс – дикие козы, а в Японию – олени, а на Россию Кашпировский со своими лечебными киносеансами. 3, 4. И ты теперь меня уже видишь. Конечно, вопрос, сможет ли он побороть вирус. А четвертый фактор? А четвертого фактора нет. А как взвинтить? Как повысить уровень защиты? Как? Вот на эту тему я 2 слова скажу. Но помочь воссоздать дух обнуления конца 90-х возможно. С приставками, фильмами, Кашпировскими и будущими 4 президентскими сроками. Но есть плохая новость. Семья последнего царя тоже имела своего псевдодоктора Распутина. Судьба сторон, в конце концов, печальная. Если Путин обзаведется словесным убийцем вирусов, такая судьба может ожидать и эту парочку.
Росія – країна контрастів. З одного боку, тут культ перемоги у Другій світовій війні, який уже встигло охрестити побєдобєсієм. З іншого, найвідданіші прихильники влади – казаки. Хто забув, кількадесят тисяч казаків воювали у тій війні на боці саме Гітлера. Але минулося. Тепер їм Кремль довіряє, навіть у таких важливих питаннях, як боротьба з пандемією страшної недуги. В Америке свои супергерои, и они россиянам точно не подходят. Да и зачем эти супермены и капитаны, если в РФ есть они? Казаки. Судя по количеству наград на их груди, они получили побед гораздо больше, чем весь Марвел вместе взятый. Одолели покемонов иностранных. Чужды нам разные покемонские штучки. Защитили царя-батюшку от митингов. Мероприятие закончилось, все. Расходите. Давай расходимся. Женщинам непослушным указали их место. А теперь и против еще одной напасти бороться будут. Они готовы защитить Россию от любой угрозы, в том числе и от коронавируса. Возможно, здесь расчет на то, что коронавирус, увидев этих инфекционистов, треснет от смеха. Или со злости, зная, как у них в Италии уважают стиль и моду. Оказалось, нет, тут целый план. Колокольный звон как способ борьбы с коронавирусом. Да нет, это серьезно. Нижегородские казаки будут бить в набатный колокол, чтобы отпугать коронавирус, перепробовав все методы от новой напасти. Наши народные средства в основном. Мед, чеснок, малину. И даже универсальную вакцину казачества. Казаки носят с собой святую воду для дополнительной защиты от вируса. Но оказалось, поможет только колокол, потому что болезни боятся шума. Грипп выгонять будут выстрелами. Рак – балалайкой, а СПИД – играя на гармошке. Не поможет, тогда классическим методом будут лечить. Кто-то чихнул или кашлянул – нагайкой. А росіюшку печеніги били, не розбили, половці терзали, не розтерзали. Ну а що з нацистами було, і так всі знають. А як хто забув, тим щороку театралізоване нагадування. Ну, чи якось так. Але у будь-якому випадку зупинити народ-побєдітель від святкування улюбленого царем свята не може ніщо. Парад перемоги подейкують навіть у часи Другої світової не скасовували. Та що там, навіть перед Другою світовою проводили. То чого вже про коронавірус говорити? Ну і звісно, що до такої дати треба і міста прикрасити гарно і, головне, символічно. 9 мая на России – это не только парады, почитание ветеранов, увековечение подвига прошлых поколений и тому подобное. Победа! Ведь кроме этого, это просто-таки непаханное поле для идиотизма местных чиновников, где солдатам вермахта на плакате советской армии уже никого и не удивишь. Ведь есть парады детсадовских войск и детские марши пленных немцев. Тщательно к поздравлению предстоящего праздника готовится и жемчужина Поволжья, город Ульяновск. Планами местной администрации поделился мэр Сергей Панчин. У них, говорит, аж 2 повода праздновать. В этом году 2 знаменательные юбилейные даты. 150 лет со дня рождения Ленина и 75 лет победы в Великой Отечественной войне. Мы должны хорошо подготовиться и достойно отметить эти даты. В этом году на территории города планируем высадить порядка 1488 кустарников. И все бы ничего, если бы не количество кустов. Ведь 1488 – это закодированный символ неонацистов, где 14 – это 14 слов Дэвида Лейна, лозунг современных ультраправых, а 88 – это цифровой код, который означает «Хайль Гитлер». Такое себе поздравление ко Дню Победы над нацизмом. Поэтому, когда внимание на это обратили местные блогеры и журналисты, в мэрии от неудобного провала попытались отделаться.
1488 кустарников планируется высадить на территории Ульяновска в весенне-летний период текущего года в целях благоустройства города. Данная цифра никаким образом не связана с юбилеем Победы в Великой Отечественной войне. Но связано, не связано, это дело уже другое. Мэр сказал «к празднику». И теперь товарищу Панчину, чтобы самому на парад пленных не попасть, придется грехи замаливать. В церковь там сходить, свечки поставить. Главное, правда, чтобы их 666 не оказалось. А то кто его знает, что там еще случиться может. Скібіді – один з найпопулярніших челенджів, які запустили на Росії. Група Little Big завдяки своєму девакуватому танцю назбирала майже 400 мільйонів переглядів. Потім все це божевілля хто тільки не намагався повторити. І тепер пальму першості трансцентерства може забрати один невисокий підстаркуватий танцюрист. На карантине каких только челленджей не найдете. Вот Крищи всех на пресс посадил. Есть и более противные – облизывать туалеты. А теперь новое веяние ТикТока – Leg Day Challenge. Участвуют во флешмобе два человека. Кто-то отвечает за верхнюю часть, кто-то за ноги. Что-то типа танцев кентавра. Челлендж пришел в Россию. Вот певица Юлиана Караулова с парнем станцевала. Но неправильно думать, что Leg Day Challenge – какое-то веяние Запада. Мало кто знает, но автор этого флешмоба звучит довольно сенсационно. Но как иначе объяснить, почему такой мачо носит каблуки? А что, если верх Путина, а низ, например, Кабаевой? Это только начало. Просто российская политика – это такой монстр Франкенштейна. Существует чудовище из всяких там Путиных, Кадыровых, Петренко.